Хей-хей-хей, народ, с вами Роджин. И сегодня мы будем рассматривать баги Stronghold Crusade. Я постараюсь описать все от и до. Если же вы все-таки пришли за годнотой, тогда погнали. Конные лучники, или же Horse Archers, или же Ха, как их называют на тематических форумах, не умеют стрелять в лучников за высокой стеной, которые стоят на низкой стене. Все дело в том, что лучники как-то непонятно зависают и начинают лагать, и у них не успевает пронестись анимация. При этом все остальные лучники стреляют нормально. Но зато есть избавление от этого бага. Конные лучники стреляют по диагонали или же по прямой линии в лучников, стоящих за высокой стеной на низких стенах. Они могут стрелять в этих же лучников по области, но это относительно, конечно, что они нормально стреляют, это довольно они стреляют успешно, но это не очень. И также они стреляют по лучникам за башнями. Хотя по факту они, по идее, не должны стрелять, но получается, что стреляют. Далее. Любые замковые строения можно построить на абсолютно любом рельефе, через постройку стен. Имеется в виду, что у вас там нету никаких горных пород или еще чего-то, что будет мешать постройке даже стен, в принципе. Ну, вы можете построить на этом, на всем абсолютно любую башню или барбакан или все что угодно. Кстати, действует это не только со стенами, но и с лестницами. То есть, изготовив конструкцию из лестниц, вы также построите на ней башню или барбакан. Короче, любое большое замковое строение. Привязи для валов можно установить абсолютно везде, где только вам угодно, несмотря на рельеф. При этом с помощью привязи для валов можно выровнять рельеф так, как вам надо, под ваши условия. Если, конечно же, постараться и потратить много дерева, времени, нервов, ну и тому подобное. Можно увеличить площадь плодородных земель, оазисы, за счет оазисных построек. В общем, я бы сказал, что этот баг кое-где описывался на тематических форумах, но конкретно, как это можно сделать, никто не описывал. Такое чувство, что это описывалось для Stronghold Crusader билда до релизного, бета-версии, в котором оазис увеличивался на 2 или на 3 клетки вокруг здания. Увеличивая площадь оазиса, таким образом можно увеличить себе место настолько, чтобы занять себе еще одну лишнюю ферму. Так, огневая баллиста не может поджечь нефть. Казалось бы, огневая баллиста стреляет огненными стрелами, но она не может поджечь нефть. Зато, ребят, огнеметатели... Вы это видели в какой-то из исторических кампаний, по-моему, с Саладином она связана, где огнеметатель поджигал рвы с нефтью. Ну, типа он зажигал сухие растения, а под ними рвы с нефтью. Хитрые игроки заметили бы. И, понятное дело, поджигают инженеры с маслом, разливая масло на атакующих. Довольно, кстати, успешно поджигают. Враги могут драться через диагональные стены. Но, есть одно но. Через однослойные диагональные стены. Проверялось на всех типах юнитов. Дерутся они через однослойные диагональные стены довольно успешно. И при этом дерутся они с максимальной силой. То есть, как будто бы они дерутся без этой диагональной стенки. И еще один баг, который связан с этой же диагональной стенкой. Лучники могут простреливать однослойные диагональные стены под прямым углом. То есть, лучник, который стоит за вот этой вот диагональной стеной прям впритык, может простреливать все. Он может простреливать абсолютно любого юнита. Но он не может простреливать юнит, который стоит чуть-чуть, отклоняясь от диагонали. То есть, под прямым углом он простреливает. Не под прямым углом он уже не простреливает. Но в этом же есть и другой прикол. Таких лучников другие лучники тоже не простреливают. Не под прямым углом. А под прямым углом они простреливают. Но тут тоже имеется своя вероятность. Любые юниты игры можно разместить на стене. Ну да, общедоступная информация.
С помощью обычного юнита, который может лазить по стенам, например, копейщика, мы можем разместить конницу на стенах. Ну или же мы можем разместить абсолютно все, что угодно, и создать башенные баллисты из наземных баллист, башенные катапульты из наземных катапульт. И смотрится это очень прикольно, передвигать этими войсками нельзя, снять их также со стены невозможно. Только с помощью воина, который ходит по стенке, вы их можете снять, или же переставить, или же еще что-то. Ну, в общем, вы поняли, это довольно геморное занятие, чисто так для красоты, одноразовое, стационарное, крутое орудие. Не более, не менее. Кстати, да, башенные баллисты я не проверял, насколько они в воздухе круче, чем на земле. Нужно будет проверить чуть-чуть попозже. И есть еще одна фишка, связанная с наземными и набашенными, настенными, набашенными войсками. В общем, есть одна фишка с этими войсками, которую все-таки стоит проверить, но я это сделаю уже в следующем выпуске. Осадная башня является башней, кстати, как каменная. Это, наверное, единственная деревянная башня в игре, и это можно было бы пихнуть в фишечки. Мы это пихнем и сюда, и в фишечки, потому что, как вы понимаете, осадная башня, в принципе, да, должна быть, передвижной установкой, на которую, в принципе, можно забраться. Но понимаете, как происходит? Вроде бы это передвижная установка, вроде бы все хорошо. Вы на нее можете забраться, но, удаляя стену, эта башня остается просто стоять. Она становится вот таким вот классным объектом, который, в принципе, нельзя ни передвигать, ничего с ним делать. Но на нее можно залезть, это является полноценной башней, и лучники стреляют с этой полноценной башни именно как с башни. Проверено. Поверьте мне на слово. На такой башне лучники сражаются с наземными втройне успешнее, чем с наземными лучниками. Это логично и понятно, я думаю. А при уничтожении такой башни катапультой, кстати, катапульта может иногда не попасть по этой башне. Иногда может дать тычечку нечетко, а иногда может тычечку дать бам, башня ломанется, но лучники хп не потратят. Бесплатная башня, ребят, за 150 золота, плюс 4 инженера. Угу. Классно, обалдеть. Но эта башня ужасна тем, что на нее может забраться кто угодно и буквально и сразу. Вы поняли. Кстати, сразу же к этой башне. Она имеет бесконечные места. Если на обычную башню там рассчитано какое-то определенное количество лучников, там, скажем, на сторожку 5, больше 5 вы запихнуть, прямым методом, понятное дело, не сможете. Зато на эту башню вы можете запихивать столько, сколько хотите, хотя там вроде всего 6 мест или 4. Я так и не понял, кстати. Теперь баг с бесконечным количеством лучников на башне. Не только. В общем, бесконечное количество юнитов на башне. Вы знали, что на любую башню можно набивать любое количество юнитов, если самый простой метод. Вы подставляете стенку за башней, вы делаете дорожку для лучников с другой стороны башни, нажимаете на стенку за башней, и ваши лучники телепортируются на башню каким-то чудесным образом. Вуаля! У вас на башне 100 лучников, один стоит здесь, вы этого лучника выделяете, отправляете назад. Когда он пробегает, нажимаете кнопочку «Стоп», ваша башня заполнена. Вуаля! Разновидности этого бага есть и с барбаканами, и с чем только угодно, в том числе и с таймингами. Давайте я попробую объяснить вам, как с барбаканами. С барбаканами мы просто на барбакан размещаем больше лучников, чем 25. Они рядышком на башню размещаются почти автоматически сами. Кстати, на барбакан, по-моему, тоже можно бесконечное количество лучников напяливать. А в тайминге это делается путем, скажем, выделения определенного количества лучников посыла на башню, затем выделения следующего количества лучников посыла на башню, следующего количества лучников посыла на башню, следующего количества лучников посыла на башню. Теперь ассасины не могут залезть на высокую стену, если перед ней стоит низкая или 2 крепостные. Кстати, ассасины не могут слезть с высокой стенки также на низкую. Не обязательно ставить высокую стенку, можно поставить и низкую стенку, 2 крепостных, и они все равно не залезут. Но это же ассасины, Можно и 3 поставить, 2 и более, я имел в виду. Вот в чем прикол. Можно поставить наоборот, можно поставить стенку, на которую они залезут, и сделать крепостные, чтобы они не слезли. У вас есть барбакан, к которому ассасины могут прибежать. В общем, вы поняли, в этом смысла особо нет. Удаление подъемного моста лесопилкой. Кстати, этот баг, наверное, единственный, который является одним из наидебильнейших
Подумайте сами. Вот имеется у врага где-то мост такой разводной. Вы хотите его удалить с помощью лесопилки. Вы ставите лесопилку, там рядом враг, вы удалить эту лесопилку не можете, а нафиг его, собственно, использовать. Если уничтожить лесопилку, мост не уберется. Но мост можно убрать с помощью этой лесопилки, если ее удалить, типа, мост убирается. Теперь я поговорю об общеизвестных багах. Двойные рабочие на всех зданиях. Двойные рабочие на всех зданиях делаются с помощью нажатия паузы и нажатия на спать, ну или же там есть такая иконочка, типа я сплю, сон такой, повеяло прям аж. В общем, есть эта кнопочка, вы нажимаете на нее раз, два, и отжимаете паузу, и у вас идет рабочий. После того, как он начал свое движение к зданию, вы нажимаете паузу, снова прожимаете эту кнопочку, у вас появляется еще один рабочий, он идет к зданию. Круто, классно, зашибись. Делается он, кстати, в двух вариациях. Я рассказал о первой вариации. Вторая вариация делается с помощью быстрого нажатия на вот эту вот кнопочку ZZ, чтобы рабочий шел в какое-то ваше здание. Да, его можно выполнять спокойно даже в обычной игре, по сети. Желательно делать это с помощью дабл-клика. Если у вас есть мышка с двойным кликом, то используйте эту мышку. Она даст вам огромное преимущество в выполнении этого бага. Скорость должна быть, в принципе, минимальной для большего успеха. Максимальной. Это надо поймать очень хорошие тайминги или действительно использовать мышку с двойным кликом. Потому что по-другому, я не знаю, мне лично очень сложно было это сделать. Помимо бага на двойных рабочих на всех зданиях, есть баг на наибыстрейшую добычу некоторых ресурсов. Под некоторыми ресурсами я имею в виду камень, потому как для железной руды я в точности не знаю. Если вы, конечно, что-то придумаете, я буду очень рад. И для других ресурсов тоже я буду очень рад, потому как с людьми действительно очень сложно их перенаправлять и тому подобное, потому что они сразу уходят. Я играю в Stronghold Crusader HD стимовскую версию сейчас, поэтому там баги искать действительно очень сложно. Но баг с добычей камня быстрый остался. Это значит, что мы делаем несколько каменоломинок, закрываем эти несколько каменоломинок камнем, ставим привязи для валов, и вуаля! Камень колдуется раз, камень колдуется два, камень колдуется три, камень на склад, к нам приди. Ого! Хей-хо! Баг на бесконечное золото. Баг на бесконечное золото существует аж в двух исполнениях. Исполняли его раньше клан Империя Зу. Они исполняли этот баг путем размещения огромного количества лесопилок. Я постараюсь воспроизвести это на экране, чтобы вы это увидели. Постараюсь это, конечно же, объяснить, разобрать. Если кому-то будет интересно, то я сделаю отдельный ролик по разбору конкретно, как это делается. Прям задротскими методами, потому что я когда-то так делал. Я не делал во второй вариации, но я думаю, это не так сложно, потому что Stronghold тоже совершенствуется, тактики там совершенствуются и тому подобное. Выставляется изначально огромное количество лесопилок, которые добывают вам, соответственно, дерево. После этого мы стараемся как можно больше, по возможности, сохранять популярность и набирать людей. И после этого он начинает разниматься, и когда заканчивается отсрочка, он нанимается и атакует. Вторая вариация этого бага есть на ютубах, вообще, везде уже эта вариация, по-моему, засветилась. Она включает в себя все то же самое, только вы ставите чаны с водой, большие, не колодцы, чаны с водой, на них по 3 рабочих. Когда популярность нулевая, эти рабочие сидят и ждут чего-то, ждуны какие-то, сидят, платят налоги, еще чего-то ждут. Странные люди. Чё, могли бы уже свалить там куда-нибудь, посмотри, у другого лорда, смотри, какой замок, смотри, какой процветающий. У них даже яблочки есть. У них есть мечники. У них есть рыцарство. Почему ты сидишь у меня? Я приношу тебе деньги. В общем, они приносят вам деньги в бесконечном количестве. Вы можете посадить 100 таких крестьян, и эти 100 крестьян вам будут нести минус 24 там налоги вы можете поставить. Они вам будут эти налоги, по-моему, 3 или 4-кратные, я вот точно не помню, нести. И вы зарабатываете золото, кайфуете, надоедает, распускаете их. Нанимаетесь полностью вообще, во что вам надо, у вас появляется 75 популярности, вы с этой 75 популярности развиваетесь. Кстати, да, 75 популярности. Давайте поподробнее. Баг на бесконечное золото еще подразумевает собой то, что когда у вас остается 4 крестьянина, и если хотя бы один из этих крестьян умрет, у вас популярность
скачет до 75. Это самый быстрый способ добыть себе 75 популярности. После этого вам нужно включить амбар, включить трактир, включить вообще все и развиваться дальше. 75 популярности вам вырастут в 100. Ну и, соответственно, народ будет приходить. Ну, вы поняли. Баг на телепортацию саперов. Знаете, я упоминал баг на телепортацию в самом начале ролика. Баг на телепортацию саперов исполняется тоже довольно простым способом. Выделяете сапера, назначаете ему подконтрольную группу, например, группа 1, Ctrl+1. Затем заставляете сапера копать какой-то определенный ров. Ну, где угодно, где хотите, там и поставили. Сапер такой типа: «О, я бегу умирать!» И вы нажимаете кнопочку 1, говорите ему: «Остановись, ты что делаешь? Стой, рано еще умирать». И он такой: «Окей», начинает копать под себя. И потом он телепортируется туда. Да, все эти кликбейтные видео только об этом. Вот так вот. А я знаю, как телепортнуть лорда. Короче, народ, имеется у вас лорд. Идет такой лорд гулять. Такой, хорошо ему вроде как. Я, кстати, ни разу этим багом не пользовался, честно скажу. Но он присутствует. В общем, когда у вас у лорда остается слишком мало жизней, и вам нужно его срочно просто телепортировать на базу, знаете, что вам нужно сделать? Нужно, чтобы лорд застрял в какой-либо текстуре. Например, в лесопилке. То есть идет ваш лорд, вдруг натыкается на лесопилку. Это вам нужно в тайминг ее разместить. В сетевой игре это сделать довольно сложно, потому что там пинг. А вот в локальной... этим можно баловаться столько, сколько вам надо. Отлично. Лорд на базе. Целый невредим. Но, правда, хп у него не восстанавливается. Ну что поделать. Вот это называется телепортация. Баг на порчу экономики врагу. Знали ли вы, что можно пройти игру, используя только хижины и больше ничего? И давайте я вам все-таки продемонстрирую это. Вы располагаете хижинку, враг не может построить ничего, так как враг будет 5 часов думать, как бы эту хижину уничтожить, я ж не могу никуда построить этот арабский лагерь или каменную казарму, что делать? А еще вы этой хижиной можете заблокировать там какую-нибудь стенку, и возле этой вашей хижины смогут проходить ваши войска, ассасины имеется в виду, или пехота, которая быстренько так вырубит вашего соперника. И вы такой: невероятно, я мог пройти Stronghold раньше, обалдеть, за столько времени, как так? Но есть еще баг на порчу экономики врагу с помощью лесопилок или привязи для валов. Привязи для валов, как вы знаете, можно размещать где угодно, как и лесопилки в принципе. Но лесопилкой проще всего загораживать барбакан, так как там всего есть одна активная точка, из которой можно выйти, а выйти можно и по диагонали. Поэтому у вас имеется 3 активные точки выхода, значит вы эти 3 активные точки выхода загораживаете лесопилкой, потому что она 3 на 3. Бам! Враг удаляет все свои здания вокруг, не понимает, что происходит, и там песенка. Hello, darkness, my friend. I've come to talk with you again. Кстати, такая же фишка есть с подпаливанием замка. Например, у Калифа и у Саладина есть что? Правильно, огневые баллисты. Вы берете, подпаливаете ваше здание. Затем нужно, чтобы огонечек с вашего здания перенесся на здание соперника, а для этого, кстати, лучше подходит привязи для валов, чем лесопилки. Лесопилки очень быстро горят и очень хреновые по хп, по прочности. Поэтому поставьте привязь для валов, подпалите ее, посмотрите, как она будет гореть, и смотрите, как будет гореть соперник. Вам понравится. Я гарантирую. Вам понравится. Но после этого вы перестанете играть в Stronghold Crusader, потому что вы будете знать все это. Вам это все будет не нравиться. Вы захотите от этого избавиться. И поэтому, когда вы перейдете в другие стронгхолды, например, Stronghold 3, и вы там всего этого не встретите, и для вас это будет как-то непривычно, вы знаете, что ощутите? Какую-то недосказанность. Да, раньше было лучше. Там небо голубее, там травка зеленее, там птички певчие, что-нибудь такое. Надеюсь, что я дал вам какую-то пищу для размышлений. Надеюсь, что я вам дал миллиард новой информации, потому что информации хоть и много, но кто-нибудь точно для себя открыл хоть что-то одно новенькое. Ну а с вами был Роджин. Подписывайтесь, ставьте лайки, ждите новых выпусков, смотрите старые и до встречи. До следующего выпуска.